Леха, смотри, фура, пизда! Ебать! Ушла, ебаный стыд! Охуеть! Нихуя! Нихуя ты, блядь, красавчик. Охуеть. Даже без номеров на Опа. Ни хрена он придурок. Сейчас у гостей, которые не совсем сложно, но я скажу, что от Иркутска до Байкала буквально занимает, ну не знаю, ну там час езды. А вот по прямому